Мы вам исполним вторую песню о корове. Ну, в общем-то, я буду петь без аккомпанемента, так будет веселее. Итак, песня о корове номер 2. Вот она, корова, кстати, идет. Это не песня. Ну что ж, песня. По чашкам разливаем молоко. Нам делать так привычно и легко. Сидим и думаем, корова, из чего ты создаешь такое молоко? Травы и солнышко из солнечного утра, из облаков росинок перламутра, из звуков и песенок кузнечика, и на шее твоего бубенчика. Сидим и спорим, что за чудеса, загадки задают нам небеса. Волшебница, спасибо за работу, за нежный вкус, вечернюю дремоту. За молоко тебя благодарим, мы никому тебя не отдадим.